Приветствую, друзья и зрители моего канала. Прогуливаясь по рынку в Испании, заметил, что цибуля, лук, на испанском цеболья, созвучно с украинским цибуля. И решил посмотреть, в каких странах Европы, как называется лук. Ну вот, созвучно с украинским цибуля, в Испании цеболя, в Португалии цебола, в Германии цвибель, Италия чиполя, Польша цибуля, Словакия цибулья, Словения тоже цибулья, Финляндия цибули, Чехия цибуля, Эстония сибул, Латвия сиполс. А вот с луком, как созвучно, белорусский, болгарский лук, Босния лук, Дания лук, Норвегия лук, Сербия лук, Хорватия лук, Швеция лёк. А вот Франция, ойгнан, созвучно с английским онион, венгерский хогима, в Литве сводзинос. Вот такие названия интересные, но больше созвучно с цибуля. Откуда это слово пошло, без понятия, не нашел я. Может, кто знает по словам, откуда лук, откуда цибуля. И вот интересное, даже в Прибалтике, и то в Эстонии, Латвии сибул, сиполс, и в Литве свогинос или свогринос, ударение. Вот такой лук, цибуля. Цветы. Ну а теперь красота. Да, зеленый лук, пишут в Испании, цибулетто. Как-то так. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь. До скорых встреч. Спасибо за просмотр.